Довольно часто у людей возникает желание самим представить свои интересы в суде. Однако просто прочитать процессуальный кодекс и разобраться во всех нюансах бывает крайне сложно. Юридические тексты достаточно специфичны и нередко трудны для понимания. Нужно осмыслить не только содержимое документов, но и правила судопроизводства. Что можно делать, что нельзя, как правильно себя вести и чего ожидать. Все эти аспекты простыми словами, ссылками на нормы права, чтобы было легче разобраться, я постараюсь рассказать в этом видео.